В этом топе собраны автомобили разного класса, но у них одно общее свойство – это надежность. Если хотите приобрести подержанный автомобиль, присмотритесь к этим машинам. Может быть, это поможет с выбором. Я вам не буду рассказывать и показывать, сколько кнопок на панели, как двигается сиденье, сколько места в багажнике. Это вы найдете в любом обзоре. В этом топе собраны машины для тех, кто хочет на этих машинах ездить, а не постоянно ремонтировать и выкидывать деньги не на топливо, а на ремонт. Обратите внимание на рекомендуемый год и двигатель. Это оптимальные параметры для приобретения данной модели. Ford Focus первого выпуска, конечно, не вписывается в этот топ, но эти машины до сих пор бегают по дорогам и при хорошем уходом еще долго будут бегать. Если вас интересует конкретная модель с 2000 по 2010 год, пишите, и вы узнаете слабые стороны конкретной машины, хороших дорог и приятных ощущений за рулем.